Всем привет, и вы на канале LPS Funny, и сегодня мне очень почему-то захотелось отправить кому-то посылку. У канала Серафима Фролова я узнала о одном замечательном канале, который мне очень понравился. Весело МХ Монстер Хайп. Пусть там, конечно, так... Но мне, в принципе, нравится, не пишите ничего такого. И сегодня я собираю для нее посылку. У меня здесь уже все упаковано зачем собирать посылку, если она живет в этом же городе? Я собираю эту посылочку для того, чтобы красиво все выглядело и можно было ей передать. Давайте же приступим. Первое, что у меня уже запаковано, это рамка для фото. Она помещается, в принципе, и тут хорошо все. А это конфетки. Надеюсь, что она подписана на меня. Конечно, был вариант отправить канал Серафима Фролова, но как-то я... Так. так, просто она не увлекается Монстер Хай. Я здесь недавно прикупила такой блокнотик, который, ну, как бы говоря, мне нравится, но он с монстряшками. Если бы он был с Little Shop, я бы, конечно же, оставила его себе. Вот. Такой блокнот Монстер Хай. Так, дальше у меня есть такой херб, и его тоже кладу, мне не жалко, честно И здесь еще есть несколько мелочей Это такой резиновый человечек, все это будет упаковано сюда э, Кофта для мальчика, которую, ну, в общем, я нашла где-то и думаю, подойдет ему Я точно не знаю, просто какие размеры Дальше, такой веселый журнальчик Сейчас. У меня он был из одного набора, поэтому... И да, я решила отправить своих юху. Вот этого. Так. Ну, видимо, надеюсь, вам видно, конечно. И вот такой юху. И последняя, это такая Валентиночка, которую я делала мастер-класс, и она уже показывалась в нескольких видео. Да, кстати, поэтому у меня там до сих пор стоит, извините, что у меня здесь так грязно. Вот, и это все будет упаковано, вот эти мелочи, они все будут упакованы в этот пакетик, и это будет, в принципе, все, что я хотела в нее положить. Я, конечно, сейчас еще что-нибудь поищу интересного и докажу. Давайте пока что поговорим о коробочке. Крышка у коробочки. Я понимаю, что это, конечно, от обуви. Просто я недавно приобрела обувь. Вот, не знаю. Вот, вот такую вот обувь. И еще обувь из акулы. Это такая вот красивая, элегантная обувь. Тоже мне нравится. Но я, наверное, не буду же отправлять. Это же я себе купила. Поэтому не буду на нее тратиться. Это из магазина Cool Club. А те были из акулы. То есть черненький из Cool Club, а те из акулы. Короче, да. Все сложу и положу. Я все заполнила, кофта не вместилась в пакет, и поэтому я не начала складывать. Думаю, больше ничего не положу. Да. Хотя, решила доложить такое кольцо Литовый Спотшоп, на которое я делала обзорчик. Не знаю, по размеру, не по размеру, если она там, может, отдаст кому-нибудь. Ну, я его тоже доложу обязательно. Вот как я это все сложила пока. Эм, чтобы еще сложить. Хотя, в принципе, хватит. Это же только первый раз. Просто, честно, я фанатею этого канала. Да. Сначала я, наверное, отдам это все Серафиме Фроловой, она уже передаст это каналу... Это как его канал? канал. Весело МХ Монстер Хай или Весело Монстер Хай Монстер Хайк. Но это было бы странно, поэтому, наверное, МХ или МХ. Короче, и знаете, что я доложу? Такой значок Little at Shop. Я его приклею на саму коробочку. Давайте уже это все закрывать. Ой. Вот. LPS или, вернее Little at Shop. Тренд. Такая коробочка. Естественно, я все это отправлю нормальный. Хотя нет, я же передам это Серафиме. Короче, на этом все, наверное, то, что я хотела сказать. Надеюсь, тебе это скоро дойдет. Я постараюсь передать посылку уже сегодня, если у Серафима не будет дел. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я вас люблю. Вернее, Лиза вас люблю. Лиза. Всем пока-пока, ставьте лайки.